Будемо з вами говорити трішки про те, що складається на близькому сході, тому що ситуація там загострюється не аби як, і ми постійно. Я думаю, як в Ізраїлі спостерігають за українською війною, так і ми спостерігаємо за тим, що відбувається на близькому сході, в сенсі того, що якби це може навіть синічно не виглядало, в якому сенсі ми конкуруємо інформаційно за підтримку наших західних партнерів, а в іншому сенсі ми боремося з однією вертикалі осі зла. Так її називають Іран або його проксі Росія, яка стратегічне партнерство з Іраном зав'язала Росія і КНДР, ну і подібні от такі те, що називається імперія зла, тому у нас і спільні, і водночас. Не зовсім спільні інтереси, але е, війна це війна демократії проти автократії. Це спільна справа. І отут я хотів якраз поговорити з вами те, що зараз суттєво загострилася ситуація на близькому сході. З чим вона пов'язана? А хезбула терористичне угрупування Ліванське обстріляло Ізраїль. Загинуло багато дітей. Е, ну абсолютно безневинних жертв е, у відповідь. Ізраїльські військово-повітряні сили задали удару е, по військових об'єктах. Е, Хезбули. За что потом пролунала заява Эрдогана? Президента Туреччини, що мовляв, Ізраїль навіть не думає здійснювати воєнну операцію проти Лівана, грубо кажучи, і взагалі пригрозив Ізраїлю війною. На що вже Ердоган отримав о, іншу реакцію з боку Ізраїлю о, з закликом взагалі виключити Туреччину із блоку НАТО, тому що це країна, яка є членом НАТО, і вона починає проводити таку певну мілітаристську політику. Туреччина, звісно, вона. Недружні тези висловлюють щодо Ізраїлю. Водночас вона доволі е, дружні і серйозні і хороші проекти розвиває спільно із Україною. Тому для нас вона стратегічно в якійсь мірі партнера. Але з іншого боку, такий імперіалістичний погляд, пан тюркський, те, що називаєте, неможливо не помітити у виконанні Туреччини. Взагалі, ось цей запобіжник е, з часу, коли Росія відкрито агресію проти України, здійснила запобіжник е, імперії. Хто б це не був, чи це туреччина, чи це раптом угорщина прокидається, чи це ну врешті-решт Росія, чи Іран чи Китай? Всі починають відкривати свого свою величезну пащеку на сусідів, і це дуже суттєво порушує той стан справ, які у нас є, почнімо з вами. Е, от такі я контекст дав для нашої аудиторії Я сподіваюся, що будуть запитання від глядачів. Е, почнімо з того, що буквально от зараз я спостерігаю в е, соцмережах. Є інформація про те, що Ізраїль задав удару по столиці Лівану, по Бейруту, е, по будівлі е, ради Шури. Хезболи, я не знаю, чи правильно сказав наголос, що вбитий хаджи Мохтан, друга людина в ієрархії угрупування Хезбола. Ось буквально буквально це ця інформація з'явилася щойно, і навіть до речі, що за його голову США свого часу пропонували 5 мільйонів доларів. Що знаєте про цю подію? Чи відповідає це взагалі дійсності? Да, судя по всьому, ліквідація удалась. Хаджи Мухсан, он же Фуад Шукр, это был второй номер в Хизбале, как бы личный военный советник Хасана Насралы, то есть генерального секретаря этой группировки. Он был ответственен в том числе за ракетные проекты Хизбалы, за высокоточные ракеты. Он же, кстати, был ответственен за взрыв в казармах морской пехоты США в 1983 году в Бейруте, за что, собственно, пообещали американцы 5 миллионов долларов. За ним там давно охотились западные спецслужбы. И вот сейчас, судя по всему, судя по поступающим сообщениям, он ликвидирован в районе Дахия. Это такой район Бейрута, где расположена штаб-квартира Хизбаллы, ну и основные офисы, в том числе вот этот совет Шуры, который вы упомянули. Это названо израильским ответом на удар по друзской деревни Маджельшамс на голландских высотах, вот в ходе которого погибли 12 детей, и сейчас поступают там разные заявления, там в диапазоне от министра обороны Израиля Галанта, который сказал, что Хизбалла таки перешла красную линию, он об этом говорил в начале войны, до заявления там со ссылкой на неназванного высокопоставленного источника в, израильских, в израильской власти, который сказал, что считаем на этом инцидент исчерпанным, и если Хизбалла не предпримет никаких как бы, действий, то мы как бы, на этом, в общем, дальнейшие удары и ликвидации проводить пока не будем. Вот. Есть и другие мнения, там, в частности, что нужно сейчас заявить о том, что если в течение 72 часов хоть одна ракета из Ливана прилетит по Израильской территории. А сегодня как раз погиб э, парень молодой, там 30 лет, по-моему, ему было в одном из поселков на севере от прилета, э, Хизбал, от прилета ракеты Хизбалы, то тогда уже начинаем полноценную войну. Но это такое мнение, как бы в общем и да. целом, э, ликвидация есть, судя по всему, э, Хаджи сам уничтожен. И сейчас посмотрим, как дальше события будут развиваться. Хизбала сейчас, видимо, будет вынуждена ответить. И тут вот есть опасность съехать в такую уже серьезную эскалацию. То есть, выходит, что целиком верно, если сегодня буквально Хизбала задаст ударную ответственность, может разгореться очень велика война. Ну, в общем, да, Третья Ливанская, я бы сказал, или Великая Северная война, как ее еще называют. Опять же, будет все зависеть от как бы соразмерности ответа Хизбаллы. Если они продолжат обстреливать там граничье, то вряд ли что-то произойдет серьезное. А если они нанесут удар там по мегаполису Хайфа или там по тель то есть по центру страны, по каким-то таким объектам серьезным, использовав дальнобойные высокоточные ракеты, то Израиль уже будет отвечать в полную силу, вероятнее всего. Это будет означать такую большую тотальную войну с Хизбаллой, а значит со всеми иранскими прокси попеременно. <світнє> е, тоді е, я одразу уточню, тому що в нас ну я дав підводку. Це цілком об'єктивно справедливо, і я думаю, що ви це можете підтвердити, чому навіть ця тема важлива для українців, тому що так чи інакше, інформаційно. Наші війни або ваша потенційна війна третя Ліванська, ми будемо конкурувати навіть за місце на сторінках засобів масової інформації Якби це ну дивно е, насправді що не звучало. Е, ми це можемо ще потім обговорити. Але е, е, уточнення спроду цих обговорень, які нас в Україні точно середині, багато хто з експертів, які дивляться так сторонньо на те, що відбувається в Ізраїлі, кажуть. Що Израилю будет очень сложно проводить такую третью Ливанскую войну, с на зрения того, что до конца по как бы не вырешены военные вопросы с сектором газа? Ну, в секторе газа там интенсивность боевых действий уже довольно низкая. Понятно, что в этом случае придется выбирать, то есть придется приличную часть сил перебросить на север. Там и так уже, в общем, собрана такая довольно внушительная группировка но придется перебросить туда войска из газа, оставив там 2-3 бригады для того, чтобы вот прикрывать это направление, большую часть операции придется свернуть, но в целом она уже и так, в общем, катилась к завершению, прямо скажем, и уже воевать с Хизбаллой, там, с иранскими прокси, возможно, сам Иран захочет поучаствовать, это будет очень такая серьезная, тяжелая война, вряд ли она будет длинной, вот как война с Хамасом, там, 9, ну, почти 10 месяцев уже, собственно, скоро, но она будет очень интенсивной, с такими мощными ударами со стороны Хизбаллы иранских прокси на всю глубину территории Израиля, ну и, соответственно, с ответными ударами Израиля на всю глубину территории Ливана и по всем, откуда э, полетят там в нашу сторону ракеты и беспилотники, там по Сирии, по Ираку даже, возможно, там и так далее. Хуситы, скорее всего, подключаться То есть у них тоже, э, вероятнее всего, есть некоторые возможности обстреливать израильскую территорию. В общем, Короче говоря, война будет такая очень тяжелая, там есть определенные расчеты, они такие совсем не радостные, но тут деваться совершенно будет некуда, уже придется воевать в полную силу. Вы просто так как раз так говорите, значит, это уже питание, в принципе, вирішено. Ну, тобто, независимо от того, чи сегодня там, какой будет ответ Ливана, у меня такое впечатление что у вас в голове цей сценарий уже програний, что война никуда от нее не втекти, великая война на Близком условии. Ну да, в общем, сценарии-то этой войны давно уже имеются. Вот вопрос: только по какому из этих сценариев она будет развиваться? Еще раз говорю: сейчас вполне возможен сценарий такой э, кратковременная, такая мощная кампания. Удары с нашей стороны, удары с их стороны такой обмен ударами без наземного вторжения в Ливан, после чего как бы все успокоится, там международные посредники засуетятся, забегают и, значит, приведут нас к прекращению огня. Проблему безопасности израильского севера это никак не решит, но вроде как все так вот поиграют мускулами, я бы сказал. Посмотрим, еще раз говорю, загадывать совершенно нет никакого смысла. Сегодняшняя ночь, я думаю, станет такой вот критической в плане того, куда пойдет эта ситуация, как она будет развиваться.